Побудь поэтом хоть немного. Немного подержи в руках, в руках и сердце эти строки. Те строки, что кружили в снах, в снах о цветущем небосводе, о небосводе звездных рун, рун сокола в святом полете, полете подражание струн, струн арфы молодой дриады, дриады моря и лесов, лесов, наполненных прохладой, прохладой зимних сквозняков, тех сквозняков, что уводят двери, двери скрипучий хоровод. Тот хоровод, когда уверен, уверен, она не придет, ну не придет. Душа наружу, наружу боль, страдания, страх, страх, что ты больше и не нужен, не нужен, даже если в снах. В снах о испорченной погоде, погоде плачущих дождей, дождей, что безразличны вроде, а вроде плачут все нежней. Нежней становится и осень. И осень предлагает чай, чай, что тебя однажды спросят, спросят, а не ли ты скучал, скучал. Но это уже в прошлом, в прошлом усталые стихи. Стихи писать совсем не сложно, не сложно, эти неплохие.